этот ролик, значит вы на канале Поместье Ереминых. Загнали наших уточек на пруд. Посмотрите, как они рады, как они плавают, как они балуются в воде. Вот им уже здесь раздолье. И тенечек. Вообще классно, здорово. Ничего, они поплавают? Так они ныряют. Вот что они творят в воде. Они хотели идти. Лаки тоже хочет сюда. Это ж помощник наш, самый первый. Я думала, после дождика будет как-то полегче, но нет, сегодня жара, очень душно. А здесь в тенечке классно. Вот, они пускай. Я просто хотела выйти погулять. Отгораживаем нашим бройлерам уличный загон. Пока они, конечно, маленькие, мы их выпускать на улицу не будем. Но когда подрастут, обязательно будем выпускать. Миша купил себе машину. Мне? Все мне да мне. Мне да мне. Миша, Тимоша работает, а ты ему только мешаешь. Помощник. Ребята, едем на озеро. Тимошка просился давно, бассейн сдулся, как вы сами видели. Поэтому решили уважить ребенку.
съездить на озеро. Он готов плавать, да, Тимош? Да, счастливый, довольный. Едем, ищем место. А если честно, даже припарковаться негде. Сегодня четверг, казалось бы, даже не выходной день, а машины стоят на каждом бережку. В основном рыбаки. Люди отдыхают. Может, попросимся к кому-нибудь сейчас искупнуться. Рыбаков целая куча. Видите, с прицепами поприезжали на лодках. Вот одна машина, вторая машина. И мы здесь вот решили припарковаться. Лаки с собой взяли. Что ты, Тимоша? Сейчас пойдем. Вот тут есть бережочек такой. Пока свободный. Единственное, что, конечно, здесь тень. Ну ничего. Нам только искупнуться. Я купаться не буду. Миша с Тимошей. Вот, посмотрите. Отдыхают люди. За собой оставляют мусор. Ну вот. Бережок нормальный здесь. На том берегу тоже люди купаются. Ну все, давайте, а то у нас дел очень-очень много. Лаки плывет. Плывет собака, плывет на берег. Скажи спасите. Что, они тебя обидели, Лаки? Обидели тебя, в воду забросили. Ты его, Миша, не бросай. Ты его не бросай одного. Тимош, окунайся, приседай. Раз, и все. Давай. Баба сеяла горох, ты сказала деду. Все, ты наплавался? Нет? Даже не окунулся. А папа поплыл. Куда? Не знаю, на тот берег, наверное. Мам, ну я хочу с папой. Ну, туда далеко? Угу. Ты что? Ты же плавать не умеешь. Сейчас папа приплывет. Возьмет тебя. Ой, глубина. Даже плавку не намочил. Смотрите, Миша понес Лаки в воду, а он уже плывет. Еще не в воде, а плывет. Ой, чудо малое. Ой, страшно, как ему. Собаку пугаете. Зачем? Тимоша там моется. Трется, что-то там делает. Бежит. Лаки, ко мне, Лаки. А, нет, с Мишем. Что? Плыви к маме. Плыви к маме. И хвост это дым. Ко мне, Лаки, ко мне. Ко мне, собака, плыви моя. Отойди, Тима, он поцарапает. Ай, комары кусаются. Очень-очень больно. Слёп. Ой, усы плавают тоже. Ой, боже ты мой, боже. Собака выплыл на берег. Вот. Собака моя. Ой, ну не надо ж на меня, Лаки. Все. Сейчас поедем домой. Приехали к маме. Миша подгоняет картошку мотоблоком. Сажали в этом году под мотоблок. Вот теперь нужно подгонять мотоблоком. Здесь вот у мамы такой выгул для кур есть. Как туда к ней попасть, я не знаю. Это надо, наверное, обходить. Вот петушок гуляет. А вон там вот и курочки. Парничок такой стоит.
Курочки красивые какие бегают. Пойдем посмотрим, получается ли у Миши что-нибудь. Ну, что-то получается вроде бы как. Картошки немного. Кусочек небольшой. А здесь вот у нас на этой территории раньше когда-то был сад. Сейчас больше похож на цветник, потому что мама посадила здесь цветы. Вот такие красивые цветочки. Я даже не знаю, как они называются. Беленькие, красивые цветочки. Здесь пионы сидят. Вот так вот. Так вот по кругу вдоль заборчика посадила. Посерединке там вон розочка, я вижу, растет. Деревце какое-то. Здесь вот красивущие, большущие вишни растут. Там вот баня. Конечно, она уже старая очень. В ней мы не моемся. И мама тоже. А это вот яблонька, по-моему, если я не ошибаюсь. Вот такие вот уже на ней яблочки красивые, маленькие. Да, уже подросла, конечно, после того момента, когда я ее видела. Красота. А здесь яблонька с поздними яблоками, очень вкусные. И хранятся хорошо. Давнишняя, мама ее поставила. Включить уже малышам лампы. Вечер на улице. Уже похолодало. Хотя они разбрелись. Часть здесь лежит. Часть лежит в этой стороне. Не сказать, чтобы им и холодно было. Да и корма на ночь подсыпать надо. Ну вот так-то лучше. Да, малышарики побежали кушать сразу. Кто-то кушать побежал, кто-то по-прежнему отдыхает. В общем, они у нас молодцы. Пол высох. Сейчас я его помою. Ну да, он даже и не липкий. Надо тернуть. Уже ходили ногами по нем. Вот здесь вот отпечаток чей-то. Не знаю, или это грязь, или это отпечаток. Вот, видно? Вот. Пальчик, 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 пальчик и нога. Кто-то наступил. Потоптались дети все-таки по полу. Ну и с этой стороны. С этой стороны никто не топтался. Здесь вот что-то... Ну, по крайней мере, не должен был никто топтаться. Поэтому терну сейчас тряпочкой мокрой. И можно расставлять все на свои места. Ну, а завтра уже докрашу вот этот вот маленький лапик. Ну и все. Пол вымыт. Стол на место поставлен. Вот так вот. Все расставили на свои места. И Миша варит супчик. Все, осталось помыть посудку, которая накопилась у нас. И на этом все. Вот и подошел наш день к концу. Поэтому на сегодня все. Всем пока-пока. Всех любим, всех целуем. И помните, вы у нас самое-самое лучшее.